Всем привет, с вами Danger. Я продолжаю играть в Anturent или Vanturid. Это вторая часть. Я тут, вы заметили, что в другом здании. Я себе нашел такой вот меч. Катану. Да, я только походил вот. Так, костюмчик. Меня Ильич научил, что можно тут сделать спальный мешок. Нужно 3 скотча и какую-то и это ткань. Ткань я сейчас видели сделал. Вот. Так что мешочек клевый. Вот. Я там чуть убил уже зомбиков, но что-то не очень заметно. Зомбяк, уйди-ка нафиг отсюда. Вот. Та-та-та. Это вот... Я случайно... Хоть бы это... Хорош. Ё! Ну вот надо было тебе сейчас сунуться. Говнюк. Я умру. Я умру, чуваки. Это... Отлично. Я стопудово умру, если эта бодяга мне не поможет. Так, ну, это... это хорошо. Так, ну ладно. Хоть это мне что-то помогло, блин. Так. Мне Ильич сказал, что сделать можно тут спальный мешок. Только вот я не представляю, из чего его можно сделать. А его можно взять вот из 3 скотча. Вот у меня 1 скотч я уже нашел. И что-то там еще. А, и ткань. Вот. Так, а может в этой серии найду. Попробую, конечно же. Опа, а у меня посетители, походу. Ну на. Все, мужиков нету. А то я... Заборчик. Заборчик. Люблю заборчики. Давай, пройди. Можно. Видали? Он не знаю, с какого раза умер. Это... Нет! Не смей рушить. Моя бодяга. А чё? Да, сейчас уже ночь, надеюсь, я того на этого успею. Что такое? Пружина какая-то. Когда что-то несколько. Так. Попить. Пить он хочет? Так, ну ладно. Зайдем вот в этот домик и... Кирка. Ну все, нафиг. Я буду пользоваться так. Вот эту выбросить вообще. Все. Слушайте, я, кстати, могу сделать костер. Конечно, найду камни. Камни-то, знаете, не так уж просто найти. Ладно, давай сейчас попробуем вытерпеть эту ночь сраную причем. И опять нормально продолжим играть. Так, я в какой-то там серии тут уже был. Вроде бы. А, это друг у меня играл, так вот. Так, а это светящаяся хрень такая. Давайте дождем тут ночь. Весь путь расчистим. И потом пойдем туда. Сейчас 2 зомбика убил. Так, коп. Обычно копы такие клевые. Такие не так, что там? Так, вот так интересно. Чё?
Все вообще. Супер. I'll be back. I'll be back. У меня проблема. Ой, а чё они так это не убиваются? Ну, откуда вы все беретесь-то? Ё. Тварь. Ну ладно уж. Сейчас пойдем. Почему-то у меня FPS вообще по 30 тянет. Укольчик, Касторка, хоть бы помогла, Касторочка, пожалуйста, помоги. Фу, хоть чем-то она помогла. Так, это что у нас? Димедрол? Да, мы нашли таблетки. Мы восстановилось всего лишь 25. Ну, хоть что-то. Вот так ходил бы. Болты можно для дома еще сделать. Гвозди. Да у меня все нафиг забито. Ну лагануло мне что-то. Пошлите машинку заправлю я и уеду на мигалке я. На Коповской сколько бензин? Да, в принципе, это нормально. Так, что ж мне надо выбросить-то? Выброшу, пожалуй, я это. Выброшу я вот это. Это сюда переставлю. Это тоже сюда. Сейчас вниз, так. Вот почему тут такое не очень-то хорошее управление? Так, что, можно залить? Так, дай-ка я все машины нафиг залью. Чё? Давай заливайся. Заливайся. Окей. Выбросить. А мы выбросили все. Напоследок. С эти на какой-то корабль. Военный, что ли? Опять болты. Ну хоть так. Димедрал. Морковка. Давайте попробую. Отравился, так и знал. Но хоть шишки целые. Это и то хорошо. Я уже думал, себе нафиг ноги сломаю. Спать-то почему нельзя? На свой. Да ну нафиг. Дай-ка я всех зомбиков нафиг убью. Спарта! Выброшу нафиг я его. Зачем он мне нужен? И подберу вот этот. В нем... Что-то мне... Это хардкорно, нафиг играю, я вам отвечаю. Я в палатке пойду поночую. Опа. Бинокль же. Я тут заодно могу смотреть, чё, как и где. Так, давай. Хоп. Я бы это все кругом. И я какой-то... Не подпирай с пола. Блин, было так все круто. И вот, пожалуйста. Опять повторяется все сначала.
Зомбиков тут нету, штанишки есть, так у меня штанишки есть, да? Штанишки есть. Так, это мясорубка. Нет, я не поведусь на это. Надо брать все, что в домах лежит. Вау. Круто, чё. Я хочу так вот. Работает хоть? Ну, чё не работает? А на улице еще ночь. Стрелы. Стрелы. А я люблю стрелы, конечно. Как их не любить-то? Тут боеприпасов нет бы. Опа. Так, ну ладно, пошлите, что ли, камня нарубим. Я свалю. Ой, нафиг отсюда. Ну, что я сделал? Ну, факин макак. Бич. Наверное, я в третьей серии попробую сделать костер. А может, и в этой попробую. Так, нам нужно там палки. И из камня такого обычного сделать хороший камень. Не который как булыжник. Та-та-та-та-та-та-та. Мы рубим. Мы будем постоянно рубить. Очень часто будем рубить. Да ладно. Дерево. Оно упало. Прикиньте, дерево упало. Ну, палки вот все. Давайте-ка еще порубим. Мне как понравилось. Руби 4. Угу. На, сначала еще. Ну давайте еще, пожалуй. Пару сделаем, извините за щелчки мышки. Ну, руби. Такой звук, как в натуре, как в этом. The Forest. Только там почему вот именно в The Forest каждый раз одни и те же звуки. Постоянно, когда особенно дерево падает. Ну, что-то я про The Forest начал болтать. А в принципе, кстати, тут даже можно пожить. Да, и тут можно постоянно жить. Знаете, я пока не... О, вы это видели? Я сделал это. Я что сделал? Я ничего не сделал. Так, мы вроде бы делаем так. И получаем костер. Все, что ли? Можно еще раз так же. Опа. Нет, нельзя, жалко. Давайте-ка поставим, пожалуйста, костерчик. Вот так вот. О. 4. Вот куда, допустим, поставим? Где мы, вот, допустим, давайте, пожалуй, мы будем жить. Вот. Тут вот. Клево, кстати. Место. Опа. Еда. Да, не, давайте дофига, короче, сделаем их. Клево. Давайте сделаем так. Опять делаем металл. И вот такую вот фигню. А можно одну сделать, походу, только. Фак. Сейчас я еще хочу сделать... дофига вот этого всего. Из этого мы делаем. Сделаем 4. Из этого мы сделаем, может, какую-то фигню. Я не знаю.
И чё? Тихо, чё-то я нифига не понял. Ну, я, допустим, сделал 4. Что дальше, что вы можете объяснить мне? Хоть, чё у тебя... Вроде бы нам можно сделать так вот. Так. Потом поставить сюда эту и поставить сюда эту. И... ничего не будет. Так, если вот эту поставить сюда, получится... Так, извини, мы походу не будем в этой серии делать. Да, ну хоть костер сделали. То плюс. Да, сейчас быстренько нарубим чуть-чуть дерева. И пойдем дальше зомбиков убивать. Что серия будет, конечно. Да. Как много всего. Так, еще бы, блин. Нафиг я в следующей серии сделаю сундук. Я даже не знаю, как он делается. Хотя нет, жить-то, наверное, тут и не буду. Туши костер. Как еду-то на нем погреть? Так. Что у меня есть такой? Давайте бинокль посмотрим. Я совсем забыл про бинокль. Ставим вот сюда. Ну, вставай. Что ты не запрыгиваешь-то? А зомбиков-то тут там, походу, нету. Какой костерчик, какая графика. Там еще... Да не, может, день дождем или что? Сейчас я же хотел на машине поехать сюда. Зомбиков там, конечно, и нету. Да. Я пригоню машину и, наверное, уже заканчивать на там серию будем. Ну, конечно же, да. Как тут без зомбиков-то? Че надо? Чё? Откуда? Вот скажите мне, откуда они берутся? Я же все посмотрел. Их там не было? Да. Друзья мои. Походу в этой серии я буду трупом уже. А чё, блин? Я уже нафиг сдох. Я уже старенький для этой игры. Если, конечно, не отравлюсь. Повезло. Не отравился. А паразит пить хочет. А я боюсь взять попить. Потому что тут ничего нету. В кафешке я видел попить. В кафешке я видел попить. Но не дай бог. Не дай бог он отравится. Круто. Не отравилась. И конфетки я буду есть. Вачка. Нет. Уйди. Все. Запрошусь. Ненадолго. Так, валить уже надо. Сколько тут? 13%. Надеюсь, я хоть один-то использую. Может, даже больше. Разгонять его. О, как. Так где тут мой костерчик был? Вон он. Паркуемся. Так. Так, тоже. Ну что же, если вы посмотрели мои видео впервые, то можете подписаться на канал, поставить лайк, написать в комментариях. С вами был Danger. Всем пока.